Как бывает приятно на природе, на воздухе, в поляне, в огороде. Развести большой костер, а шампур остер. Дать прогореть костру до углей, при этом дров, веток не жалеть. Потом положить туда шашлычки, положить их предварительно их на угли. Шашлычок и лучок на природе, при погоде. Из свинины, из баранины слюнки текут, а гости ждут. А как приятно пахнут шашлыки, от них как круто сдирать шампура. Ну чё, может уже пора сказать нам, как зовут твоего дружка и что умеет его стенд? А то как бы твой глаз окончательно не поджарился, или тебе все равно, Дзукера, а?